Всем доброго времени суток. Сегодня покажу песню группы «Сектор газовой атаки» «Ветер» в родной тональности фа диез минор. Сначала проиграю немножко, потом объясню. Прозрачный, невидим нам, силой наполнен и добротой. Но каждый вечер по городам крышу он сносит одну за другой. Годы летят и льют дожди, уходят один за одним года. Что-то прошло, что-то впереди, только лишь ветер один навсегда. Годы летят и льют дожди, уходят один за одним года. Что-то прошло, что-то впереди, только лишь ветер один навсегда. В принципе, вся песня. Песни в 4 аккорда: фа диез минор, си минор, HM, ля мажор, а и до диез мажор. Вступление и куплет играется на этих аккордах. Бой использовать можно, в принципе, в этой песне кому как удобно. Можно простой, шестерка. В начале там вступление он играет таким вот образом: фа диез минор на втором ладу, HM, си минор на седьмом, ля мажор на пятом и до диез мажор на девятом. И там немножко он добавляет мизинчиком на аккордах си минор. Просто получается мизинчик добавляем. И вот на вторую струну. В принципе, и все. Куплет играется на этих же аккордах: фа, си, ля и с диез. А припев играет следующим образом: аккорд HM, си минор, годы летят и льют дожди, ля мажор, уходят один за одним, снова HM, года. Что-то прошло, что-то впереди, ля минор, ля мажор, только лишь и С, ветер один навсегда. И потом второй раз снова на си минор. В принципе, вся песня. Теперь бой. Бой обычная шестерка. Для звонкости я бью удар вниз, делаю ногтем указательного пальца, а вверх подушечкой указательного пальца. Так получается бодрее. Теперь там в песне, где третий куплет уже поется и припев, там проигрыш. Играется чисто гитара там маленько. Он играет, в принципе, то же самое, только без заглушки. Годы летят и льют дожди, уходят один за одним года. Я просто это играю все ногтем и подушечкой указательного пальца. Можно там в качестве проигрыша играть таким боем.
Тут можно, допустим, в одном случае на басах сыграть. Во втором на нижних струнах. Аккорды можно как так и так использовать. Вот. Ну и можно как гитара звучит, ритм там. В принципе, здесь я играю все время ногтем указательного пальца вниз. И за счет левой руки прижимаю, то отжимаю струну. А до этого боя так играл. Играю такой типа щепоткой. И вниз ногтем указательного пальца, вверх большого пальца. Как по типу медиатора. Просто вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Ну, где-то тут лучше по звуку подобрать, по слуху. Ну вот, на приглушенных струнах такой рисунок. Ну, и можно, в принципе, его менять. И за счет прижатия левой руки рисунок добавляем этому рисунку звучание. Ну, в принципе, и вся песня. Благодарю всех за внимание, всем спасибо, всем пока.